бензопилы. Ну, затем Денджи. Вот Денджи такой крутой парень. Все, поехали дальше. Как бензопила Денджи. Вот такой смешной. Пых. Дальше. Голова тех бензопила мутанта. Ну, это тело. Это рука, это тело. Дальше человек-пушка вот такой. Катана. Как самого Аки. Так, его лиса. Чехол от катаны забыл. Вторая лиса. Человек-медь. Макима. Патита. Павел. Так разные в кофточках. Копье Павел. Аки. Огнестрел. Макима. То есть Павел. Лиса. Пушка. Сама демона пушки. Сам вот он. Пачиты трясать. Что сказать? Вот. Еще пачита. Еще вот такой даже есть. Ножка. И вот такой пиксельный пачита. И сейвы теперь. Мне их много. Это что-то непонятное такое. У меня что-то все зависло. Простите, зрители. Да как это убрать? Видите, он пошел к нему и... Дальше вон. Дальше на нее. Стоять, зрители. Не выключайтесь. Я скину игру. Чё? Зрители, включается Майнкрафт. Только не обижайся, что мне вырубилось. Майнкрафт. Ну вот, сами посмотрите свои. Медь. Уже обычный, кстати. Вон. Ну все, давай доктор. Закрытенный. Доктор. Ой. Пушка. Такая соскинула палета. Скоробник. Этот охранник. Доктор. SCP-фонд тоже. Дальше поехали. Какая-то механическая. Я. Дом мой.
Ну только холодильник не вместился. Так у меня хороший дом. Тебя катана я сам делал. Не с мода. Убийца. Мой друг Максим. Костян Брутал. Гоша, то есть. Вот точно. Тоже Максим. Коля. Тоже я. С пушкой я. Копье. Лизу. Дальше идем. Я с моим клоном, какой держит пушку. Вот ты полностью. Его надо удалить. Так. Где он? Что-то в сейвах. Хватит! Блин. Что-то игла заглючила. Заново надо включить. Такую карту. Она... А где мои фрукты? Куда-то делись дополнительные фрукты. Я не помню. Ну ладно, покажу еще моды. Вот такие моды не игрушки. Это SCP. Вот SCP скульптура. Посмотрите обязательно мой мульт, где очень долго. А с вами был Николай. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и колокольчик не забывайте нажимать. Всем пока.